Бога, преславную мучителя, победительницу, и премудрую философов наставницу. Ты же, великомученица Екатерина. Мы молимся тебе, Екатерина, великомученица, кладезь чистоты. Ты предпочла богатство властелина, сокровище нетленной красоты. Ведь и, повергнув мудростью духовной, вдохнула веру истинную в них. За верность по кончине безгреховной тебя венчал небесный твой жених. Молись, святая Дева Иисусу, чтоб мудрости послал нам неземной, чтоб, как и ты, лукавому искусу, не поддались мы в суете мирской. Возрадуйся, страдалица невинна, творим мы память вечную твою, моли Христа о нас, Екатерина, святая Дева, славь его в раю.